Всем привет, и сегодня я попытаюсь побить мировой рекорд по прохождению 4 главы Адель по закрыванию маньяка в клетке с Адель. Мировой рекорд минута 32, и я попытаюсь ее сегодня побить. Как же мне надоели эти говорили мне И я его сегодня попытаюсь побить. Капкан. Что там случилось? А я в капкан попал. Ничего же страшного не будет, маньячила, а? Это капкан был. Что за шум здесь был? Давай иди. Так, Здесь кто-то был? давай. Ну, вроде все на месте. Ну что, пришло время покончить с этим. Капканов постовых нет. Очень хорошо. Не надо, пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я ни в чем не виновата. Я знаю. Ах ты подлец. Так. Так. Мировой рекорд побит! Минута 25! Хотя у меня раньше вот так вот не получалось. Это была первая попытка, это сейчас. Я побил мировой рекорд! Минута 25! Ура! Всем пока!